Toyota Prado. 2015 год. Я уже показывал ремонт водительского сидения, брякало. Теперь переходим к задним. Как оказалось, у этих машин очень много проблем. В общем, болтаются задние сиденья. Вот так вот это все происходит. У нас там все болтается вместе с замком. Почему? Потому что здесь у нас происходит регулировка наклона задней спинки за счет вот этих петель. Они петли двигаются. Рычажок мы дергаем, петлю двигаем. Вот так выглядит петля до ремонта. То есть вот она просто болтается. Вот эту петлю я уже отремонтировал. Все, у нас тут вообще нет никакого шевеления. Ну и соответственно сейчас попробую снять. То есть все работает. Нажимаем. Блин, как показать-то даже не знаю. Так, ну попробуем, может, на сиденье потом. Ну, сейчас буду снимать, покажу, как я сделал. Вот это все люфты убрал. То есть теперь у меня здесь спинка закрывается, все нормально. Нет никаких люфтов. А то едешь, оно все скрипит, гремит. Ну тут вообще прям ужас. Что это такое? Приступаем. Так, ну попробую показать. Вот сиденье я отремонтировал, шевелю. Понятно, в замке оно тут чуть-чуть щелкает. То есть я вот его прям дергаю. Оно в замочке там чуть играет. А теперь как вот это еще не отремонтированное сиденье. Я понимаю, видно, разница очевидна, да? Как у нас вот здесь вот так едешь, оно все на кочках болтается. И как вот здесь теперь стало жестко. Ну, чиним вторую сторону. Так, ну для этого откидываем сиденье. Сейчас, конечно, будем опять, если все тут показывать, будет длинный ролик. Так, сиденье откинули. Снимаем вот эту заглушку. Здесь ручка. Вот. Для начала откручиваем два вот этих вот винтика. Потом откручиваем здесь. И сзади. И сзади вот этот снимаем заглушечку и еще вот этот винтик. Потом нам нужно будет вот этот черный пластик на клипсах оторвать. И отсоединяем тросик от ручки, чтобы она нам не мешалась, убираем. Так, винтики открутили, теперь снимаем заглушку с ремня и откручиваем на 14 болт. Ну, теперь руками просто берем, отрываем пластик. Ну, нам нужна нижняя часть, вот эта черная. То есть белый нам кусок не нужен. Вот теперь мы будем залазить вот сюда внутрь, будем отгибать и откручивать вот здесь болт и впереди болт. Вот сам этот механизм регулировки сидения. Все, вот открутили второй болт. Теперь будем доставать наш механизм. Вот он. Вот так выглядит сие великолепная вещь. Пошли чинить.
Так, ну я сейчас здесь тросик зафиксировал, чтобы мне не тянуть его каждый раз и показать. То есть у нас сейчас ручка получается нажата. И вот так двигается механизм наклона спинки. И фиксируется там в разных положениях. То есть вот смотрите, насколько тут все разлюфтилось. То есть все вот это просто здесь ходуном ходит. Значит, что сейчас я буду делать? Вот эти усики, которые ограничивают нам движение назад, вот, упираются, мы их сейчас согнем дальше, чтобы снять механизм полностью назад, сдвинуть его, вытащить. Она довольно-таки легко гнется плоскогубцами. Я спокойненько загнул. И еще вот здесь немножко будут крылышки мешать, защита, потому что когда будем сдвигать, у нас трос будет упираться. И вот тоже чуть вниз отогнул я, и все. Вот, вынимаем. Теперь я вот вытащил. А, вот еще тут маленечко застряло. Вот. Вот у нас получается вот такая вот беда. Здесь стоят у нас пластмассовые салазки такие. Мы их сейчас пока убираем. Значит, что я сделал на первом механизме? Я сейчас просто положу на тиски и вот эти вот уши, каждое ухо буду обстукивать вниз, чтобы нам немножко его, ну, согнуть вниз. То есть мы сейчас будем просто убирать зазор тупо. Так, все, я обстучал. Здесь видно, что они подзагнулись. То есть они были перпендикулярно. Сейчас они так сложились. Ну, видим, что мы их немножко сжали. Интересно, с правой стороны стоит, с одной стороны защелки сделаны, а с левой стороны разбирал, с обоих сторон была вот такая перфорация. Странно, по-разному сделано, но не суть важно. Сейчас вот сюда я буду клеить самоклеящийся карпет. Вот так вот буду накладочки добавлять сюда. Так, вот приклеил я карпет. Здесь он просто стоит как, наверное, для смягчения. Здесь, потому что никаких движений нет. Он просто здесь стоит для смягчения, для амортизации даже, может быть, наверное. Все, сейчас соберем. Сейчас еще здесь мы смазочкой мазанем. Белой смазкой. Возьмем белую смазку. Белая литиевая смазка. Нанесем здесь смазочку. Она здесь хорошо не размывается. Так. Все, вставили обратно. Эти усики разгибаем. Вот этот кусочек тоже обратно выгибаем. Пойдем вставлять на место. Так, ну вот здесь немножко даже потуже получилось у меня, чем на первой. Но я думаю, что потом это разболтается, все потихоньку разработается. Тут вообще прям зажало немножечко, даже туговато, но приработается. Так, ну все. Сейчас берем, все собираем на место в обратном порядке. Потом посмотрим результат. Ну вот, собрал я. Теперь посмотрим, как у нас болтается сиденье после ремонта. Все, мы видим, защелка у нас стоит на месте. Ну, здесь, понятно, в замке маленький есть люфток. Сам механизм уже защелка, все у нас не шевелится, мертвый. Ну да, здесь получилось чуть потуже. Но руками двигаешь, нормально все. Зато ничего греметь у нас теперь не будет. Ну все, кому было интересно, ставьте пальчик вверх. Пользуйтесь.